Добрый день! Онлайн-трансляция Пожалуйста, вот, пожалуйста. Я, я к вам пришел, а столь, почему вы такие обманщики? С вас на наступающим Новым Годом! Вас Все хочу власть, поздравить Вот Вы кричали, что я прячусь в Лондоне Кто из вас кричал? Я кричал? Так вы обманщики! Обманщики? Ва... Вы обманщики! Ребята! Ребята, ловить, ребята! Вы обманщики! Мы вы до вас... Вы пришли... Один только Женя кричал, мы не кричали Вот я хочу сказать Вот а порождает большое недоверие Приходите по совести, я всегда услышу голос совести. А когда вы приходите и обманываете людей, это некрасиво. Вот я просто вам хочу сказать. Для меня все санкции, санкции, санкции. Для меня самая большая санкция — это тогда, когда я не смогу ходить по этой родине, по своей, по донецкой земле и не смогу вместе с вами дышать этим воздухом. Вы патриот, да? Я патриот. Наш, да, Поэтому, ребятки, вы приходите, показывайте. Вы, пожалуйста, если вы хотите, чтобы Украина была сильная, я с вами. Независимая, я с вами. Целостная, я с вами. Если вы хотите, чтобы каждый человек имел достойную работу, достойную зарплату и достойную жизнь, я с вами. Только на обмане это не построишь. Приходите с правдой, я буду всегда с вами. Приходите с обманом, я с вами не буду. Я к вам приехал поздравить вас с наступающим Новым годом. С прессу передать всем, всем, всем поздравления, всем землякам, всем Украине, самые наилучшие пожелания, чтобы следующий год принес нам удачу, чтобы наша страна была сильной независимой чтобы у всех был достаток, у каждой семье был достаток. Но приходите, пожалуйста, с правдой. Владимир ну до вас зараз правду. Можно еще чтобы на месте? Я хочу сказать, я, когда люди приходят за правду, Alden. Яра правда. Когда приходится обман, это обман. Я хочу сказать, я приехал сюда к вам показать, что здесь присутствует обман. <SWE2> не я ]uar. не пр... Подождите. Вы ск сказали, ]ector. что я прячусь в Лондоне. Я <клюд bash> здесь. Я один. Без одного человека охраны. Я к вам пришел. Вот он один. Секундочку. Я не был в Лондоне. Понимаете, не был в Лондоне. Я еще... Это не ошибка, это обман. Секундочку. Подождите, молодой человек. Вы только что в прессе передали, что я прячусь в Лондоне. Я вот там. Секундочку. Вы кричали? Кричали. Я здесь, друг мой. Это прекрасно, Смотрю вам глаза. Поэтому я хочу сказать. На обмане, на обмане. Вам что-то не нравится? Приходите на выборы, проголосуйте. За того или иного кандидата. За ту или иную партию. Это демократический подход. А если вы приходите и говорите одно, а на самом деле это не так, то мне Ре с вами Ре не по пути. Ре мы, не мы не будем Ре дожидать Ре выборов 2015 -го года. Все решится до 15 -го. Мы знаем, как вы делаете выборы. Молодой человек. Да. Молодой человек. И я живу на севере Октябрьска, и я прекрасно знаю, Молодой как человек. вы делаете выборы. Молод... На вашей родине даже. Я в логере вашем живу. Молодой человек. Молодой. Молодой человек. Послушайте меня. Вы, знаете, что? вы немножко вы, вы меня берите в умом, а не голосом. Вы меня голосом не возьмете. Послушайте меня. Вы меня голосом не возьмете. Понимаете? Корабль, Хорошо, спиной поворачиваемся занимаемся без без своими без делами. Здесь как много чести. Лондона, Влезло, лондона. Слушай, лондона. Слушай, ты проходимец. Кроме того, что фонды насчет Лондона, еще же есть вопросы. Другие вы езжай.